вот я добралась до пустоты. Решительно широкими шагами. А там на кресле, развалившись, ты сидишь пустой и машешь мне руками. Я ждал тебя. В объятии заключив, ты дышишь мне с натянутой истомой. Тащишь мне уверенно ключи от нашего с тобой пустого дома. Ты голодна? И твой любезный тон заставил согласиться с чем угодно. Ты тащишь мне тарелку макарон, почти застывших и уже голодных. Ты будешь спать? И застелив матрас, одной рукой швыряешь мне пижаму. Я в зеркало уткнувшись вижу нас, пустых, среди разбросанного хлама. И я прошу прошлого взаймы избавить нас от этого недуга. Но в разных креслах, развалившись мы, сидим, уткнувшись спинами друг.